Водолеи, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале, и сегодня мы с вами будем разбирать очень интересную и глубокую тему, а именно карма вашего воплощения. Конечно же, речь идет о текущем воплощении, а не предыдущих реинкарнациях или будущих. Но тем не менее, мы также будем делать акцент на той карме, которую вы наработали из прошлых жизней, чтобы проработать ее в этой жизни и, в принципе, ваше текущее существование сделать максимально комфортным, радостным, стабильным и счастливым. Естественно, вы будете говорить, и это правильный будет отсыл, что это общая информация для представителей всего знака зодиака. И наиболее правильно, верно будет индивидуальный расчет согласно вашей дате и времени рождения у кармолога, нумеролога или астролога. Это действительно так. Но даже зная базовые кармические задачи, все равно вам от них не избавиться, от них не уйти. Вам будет легче понимать свой путь, вопрос своего предназначения, а также сам посыл, как изменить свою жизнь в лучшую сторону. Ну что, звездочки мои, приступим. Вы соответствуете аркану звезда в классической колоде Таро. То есть вашим сигнификатором является исполнение мечты, надежды, заветных желаний и достижение самых высоких целей. И ваш знак зодиака отвечает за 11-й дом в натальном поле. Что такое у нас 11-й дом? 11-й дом – это у нас точка социальности, или, как ее иными словами называют, дом друзей, единомышленников. К этому дому также относятся спонсоры, меценаты, покровители, защитники, советники, фавориты. И это, в принципе, дом надежды, мечты, идеалов, осуществления надежд, благотворительности, выигрыша. Но давайте для начала разберемся, что такое карма. Карма – это закон причинно-следственных связей. Иными словами, ваши действия рождают противодействие. Соответственно, то, что вы проецируете вовне, в социум, возвращается вам с такой же энергией обратно, то есть возвращается вам старицей. И вам нужно понять эти ключевые моменты для того, чтобы действительно, знаете, как адаптировать под себя это пространство. В чем заключается ваша кармическая задача и ваша особенность? Вы обычно уверены в том, что отличаетесь от других, и поэтому должны жить сами по себе. Но вы сможете выполнить одну из своих кармических задач только тогда, когда научитесь бороться с этой своей нетерпимостью. Вы, безусловно, гордитесь своим открытым мышлением, тем, что вы любите разнообразие. При этом вы действительно неисправимые идеалисты, и вы ожидаете от человечества слишком многого. И когда люди не соответствуют вашим идеалам, вы очень сильно разочаровываетесь и в социуме, и в окружении, и как следствие потом в себе. Потому что вы всех начинаете подозревать в эгоизме, в том, что они ведут так себя умышленно. И в такие периоды вам приходится, знаете, как сдавать свой самый главный экзамен. Вы должны понять и осознать, что каждый человек сам выбирает свой путь. И когда вы стараетесь видеть только хорошее в том, что делают другие люди, то вы получаете возможность оценить разнообразные способы, с помощью которых люди могут самовыражаться. Поскольку вы считаете себя уникальным человеком, уникальной личностью, причем настолько, что вы отстраняетесь от всего остального мира. И на самом деле таким образом вы не приемлете других точек зрения. Но когда вы осознаете, что большинство людей не готовы разделять ваше мнение или вашу точку зрения, по крайней мере сегодня, то сможете сосредоточиться на том, что действительно в силах изменить. А изменить вы в силах только самих себя. На самом деле ваша единственная задача – постараться стать лучше. Потому что верность идеи у вас может превратиться в упрямство. Вот это ваша основная проблема. Чтобы отличить настойчивость от упрямства, вы должны спросить себя, приближаетесь ли вы к своей цели, нужна ли вам эта цель. Потому что 11-й дом, дом цели, дом мечты, дом идеи. И положение усугубляется тем, что из-за упрямства вы иногда теряете свободу самовыражения, а именно то, что вы цените больше всего. Из-за упрямства вы все делаете по-своему, так, как привыкли, как умеете. И не замечаете того, что есть бесконечное количество других способов сделать эту же работу быстрее, качественнее, лучше и легче.
Ирония заключается в том, что, знаете, как свободолюбивый знак превращается в зануду, который пытается ограничить свободу не только окружающих, но и как следствие этого свою. И ваша непреклонность в тех либо иных вопросах, она подавляет других людей. И вы еще дальше уходите от выполнения своих поставленных кармических задач. Вообще люди, рожденные под знаком зодиака Водолей, они рождаются для того, чтобы объединять людей вокруг себя, потому что не зря 11 дом — это точка социальности. У вас, как ни у кого, знаете, как много друзей, знакомых, связей, контактов. Вы любимчики публики, вы любимчики социума, к вам все тянутся, вы легки на подъем, с вами легко в общении, с вами хоть и в огонь и в воду. И вы должны осознать, что людей может только объединять всеобщая любовь, всеобщее уважение ко взглядам, к целям, к мировоззрению. То есть если вы научитесь принимать точку зрения других людей, взгляды других людей, то вам действительно будет легко жить по жизни, то есть идти по жизни. Поскольку для вас очень важна жизнь интеллекта, то часто вы не замечаете чувств и эмоций, потому что считаете, что они отвлекают вас от истины. И вы постоянно ищете логику в своих эмоциях. Вы постоянно что-то, знаете, как обдумываете, над чем-то размышляете. Но ваши чувства логике не поддаются, их нельзя понять умом. Потому что эмоции, чувства — это нечто совершенно особенное. Ну и многие представители знака зодиака Водолей в конце концов начинают изучать язык чувств и так обогащают свой внутренний мир. Вы можете погружаться в основы психологии, гипноза, гипнотерапии, НЛП-программирования. То есть вас все эти вещи будут увлекать, потому что вам интересно, вас влечет управление психологией сознания масс людей, а также вопрос, как вы при помощи этих техник можете влиять на себя и на свое качество жизни. Вы должны понимать, что эмоции — это неотъемлемая часть вашей жизни, потому что благодаря эмоциям вы получаете важную информацию о действительности, а это больше, чем просто факты. Ваши эмоции помогают вам развивать инстинкты, использовать ваш IQ по максимуму. И самое главное, ваша еще одна кармическая задача, она заключается в том, что вам необходимо научиться принимать как должное обыденность повседневной жизни. Вас, безусловно, убивает скука, потому что вы крайне свободолюбивы. Вам нужна постоянная энергия, хаос, движение, новые впечатления, новые эмоции. Вы без этого не можете. Но когда вы сможете находить необычное в обыденном, научитесь находить радость даже в самых обычных повседневных делах, то, как это ни парадоксально звучит, но вам это даст возможность соединиться с Божественным. Даже если вы не верите в Бога, назовем так, Высшее Я, Вселенная, космос, у каждого свое, понимание Высшего Я, вы действительно ощутите свое внутреннее предназначение, будете его выполнять и будете ощущать себя максимально счастливыми. Но сейчас мы будем анализировать все ваши узловые точки по всем домам и смотреть, что же вам необходимо проработать, чтобы выполнить свою жизненную идею достижения цели, исполнения мечты. Итак, смотрим ваш первый дом. У вас в первом доме ложится 4 жезлов. Это стабильность. То есть вы крайне уверены в себе, у вас нет проблем с самооценкой, вы уверены в своем внешнем виде и, как правило, в своем волевыявлении и волеизъявлении и самовыражении вы всегда стабильны. Я не говорю, что вы не меняете стиль, но, как правило, вы ему верны. Более того, у вас нет проблем с коммуникацией, потому что вы и есть знак коммуникации. Вам легко самовыражаться, знаете, как проявляться в социуме и получать отклик от благодарной публики. Опять же, вам легко доносить свои идеи, свои цели, свои задачи. Вы умеете грамотно преподнести свой характер, свой темперамент, потому что первый дом у нас отвечает за внешность, за проявление, за наши манеры, в принципе, за наш внешний облик, то есть за наше внешнее «я», то, как мы себя позиционируем и то, как нас наш социум воспринимает. Если мы будем смотреть второй дом, что у вас по второму дому? По второму дому у вас ложится аркан Маг. Вроде бы хорошая карта, но тут может быть очень много «но». Что такое второй дом? Второй дом – это ресурсы, это имущество, доход, бюджет, вопросы благосостояния,
наличные деньги, а также источники доходов и виды трат. Иными словами, это материальные блага, которыми вы обладаете с момента вашего рождения через судьбу своих родителей. И тот финансовый максимум, который вы будете иметь благодаря своей трудовой деятельности. То есть все то, что вы сможете наработать в жизни, ваши финансовые перспективы. И теперь давайте смотреть, что же здесь. Потому что карта Маг, она полярная. Здесь либо всю жизнь быть у кого-то на содержании, но при этом не ударив палец о палец, иметь хороший стабильный доход, или, простите, вкалывать как ломовая лошадь, но при этом тоже иметь высокое социальное положение. А самое главное по Магу, вам нужно установить вопрос распределения доходов с расходами. А именно, если мы будем смотреть четверка чаш, десятка чаш и рыцарь жезлов. То есть основные расходы у вас должны быть на семью, в вашу семью, знаете, как на ресурсы ваших близких, то есть вкладывать в имущество, а не распылять эти ресурсы на ваших друзей и на ваше окружение. Ну, по принципу, там, на пьянки, гулянки, на какие-то иные вещи с целью задобрить ваше окружение. Нет, то есть вы должны понять, что первооснова для вас – это семья, ваши близкие, ваши родственники, куда вы должны вкладывать и инвестировать деньги. Вот тогда у вас с финансами проблем в жизни не будет. Если мы с вами будем смотреть вопросы третьего дома, что по третьему дому? Здесь у нас ложится шестерка монет. Третий дом у нас отвечает за точку коммуникации. То есть, иными словами, это наши взаимоотношения с окружающими, с родными, с соседями, с близкими родственниками. То есть это братья, сестры, наши приятели. Это круг нашего повседневного общения. Также это вопросы краткосрочного обучения, курсы, мастер-классы, бизнес-тренинги, также вопрос начального и среднего образования и прокачки интеллекта. Так вот, по шестерке монет здесь вам нет равных. Вы сами не только свой интеллект прокачаете, но и поможете. Шестерка пентаклей – это помогать. То есть нести людям информацию. И для вас крайне важно быть реализованным в нише интеллектуального труда, политики, то есть, может быть, писательской деятельности, будь то копирайтинг, лингвистика, внешнеэкономическая деятельность. Но вам здесь не будет равных, потому что вы сможете находить и подход к людям, и чувствовать их тонко, считывать и вербально, и невербально. А самое главное, грамотно с ними выстраивать коммуникативные линии. То есть здесь вам равных нет, и тут действительно у вас все легко получается, потому что вы можете найти подход и грамотно человека продавить в том либо ином направлении. Если же касается это вопросов образования, то окажете и помощь, и поддержку, и поддержите, и направите, и расскажете. То есть интеллекта вам не занимать. Смотрим и анализируем с вами четвертый дом. Что у вас идет по четвертому дому? Здесь ложится аркан повешенный. А вот здесь есть некие проблемы. Сейчас буду объяснять. Поскольку четвертый дом – это точка происхождения, то есть это фундамент, на который вы опираетесь с самого рождения. Это ваша основа восхождения по социальной лестнице. Вот именно здесь закладывается основа будущих социальных побед, которые позднее найдут у вас отклик через 10-й дом, то есть линия 4-го, 10-го домов. Четвертый дом у нас, в принципе, отвечает за семейные корни, родительский дом, собственный дом, вопросы недвижимости, родины, взаимодействие с близкими. Так вот, повешенный – это чувствовать себя чужим среди своих, когда не всегда вы можете получить помощь или поддержку со стороны матери или отца. Это может быть вопрос отчуждения, это у некоторых покидать родину, уезжать от родных пенать и чувствовать себя, знаете, как жертвой. Почему? Потому что по повешенному это не получать подпитку изначально со стороны семьи или от своих родных корней. Могут быть сложные взаимоотношения с братьями и сестрами. И помимо всего прочего, вот этот аркан повешенный очень часто говорит, что вы можете быть от кого-то зависимы в жилищных вопросах. Не всегда. Ну, допустим, вы можете проживать на территории супруга или супруги. Если же брать вопросы владения имуществом, то, как правило, это имущество, в котором вы, скажем так, не живете, а сдаете его в аренду. То есть и таким образом можете получать здесь пассивный источник дохода. Но мы сейчас изначально с вами проверим, о чем говорит для вас четвертый дом и как вам проработать эту узловую точку. О чем здесь идет речь? Солнце, жрица и туз монет. Посмотрите, какие у вас здесь карты.
Солнце жрица– это осознание собственной значимости, собственной энергии. Это действительно быть оторванными от дома. Это выполнять свою как бы родовую программу. Ну, то есть так у вас прописано, в принципе, действительно у вас могут быть сложные взаимоотношения с близкими. Но вы сможете найти для себя, знаете, как свою нишу в новом месте. То есть это может быть новая родина, это на новом месте прирасти корнями, это реализоваться на новом месте и в новой нише. И самое главное, у вас действительно через недвижимость может быть хороший доход. То есть через недвижимость или через земельные участки. И если мы будем с вами смотреть и анализировать ситуацию по 5-му дому, что у вас здесь? Но здесь по рыцарю жезлов проблемы у вас с этим нет, оно-то и понятно. Почему? Потому что 5-й дом– это у нас точка влечений, это дом радости, удовольствий, прихотей, дом искусства. Он, в принципе, отвечает за азарт, за творчество, успех, славу. Это взаимоотношения с любовниками, это дом, который отвечает за детей. Но также, конечно, за сексуальные контакты с любовниками или любовницами. О чем здесь говорит рыцарь жезлов? Зачастую о непостоянстве связи. Я не говорю, что все водолеи непостоянны, это в корне будет не так. Но те водолеи, которые длительный период находятся в стабильных отношениях, на вас может влиять асцендент. Потому что если вы чистокровный водолей, то, как правило, вы влюбчивы, вы ранимы, вам нужны постоянно новые эмоции, новые ощущения. И вы здесь, не могу сказать, что неразборчивы в связях, это не так. Но вам нужен постоянно, знаете, как новый партнер, как новая муза для воодушевления, для вдохновения. Поэтому здесь у вас нет проблем с налаживанием контактов, у вас могут быть связи на стороне, потому что для вас очень важно найти и единомышленника, который вас понимает в интеллектуальном плане, человека, который дарит вам эмоции, радость, ощущения. И знаете, такую вот позицию, что каждый день как праздник. Поэтому вы действительно можете здесь тяготеть к таковым контактам, и вообще формат свободных отношений для вас в большей степени является приемлемым. И если мы будем с вами смотреть непосредственно 6-й дом, о чем здесь идет речь? По 6-му дому у нас ложится 9-ка жезлов. Но если вот кратко, это не хочу учиться, а хочу жениться. Сейчас объясню. 6-й дом у нас точка силы. Понятиями этого дома является ежедневная рутинная работа, исполнение служебных обязанностей, забота о здоровье. То есть это служба, повседневные задачи, взаимоотношения с руководством и подчиненными, вопросы самочувствия, болезней, лечения. Так вот, для вас рутина подобна смерти. Вы по 9-ке жезлов пытаетесь всячески от этого закрыться и иметь для себя либо работу фрилансером, либо, может быть, какой-то свободный график, или же в идеале работать на самих себя, чтобы иметь свободу действий. Потому что если вы привязаны к месту, к какому-то графику, вы фактически начинаете чахнуть. Вы можете из-за этого часто менять работы. Или, в принципе, сама по себе ситуация, что над вами есть вышестоящее лицо, вас это угнетает. Поэтому по 9-ке жезлов это идет стремление отстраниться. Это может вызывать конфликты, непонимание. Для вас вообще, если вы работаете по найму, идеальной будет работа с командировками или с каким-то плавающим графиком, потому что это то, что вам позволит курировать и выстраивать свою жизнь так, как вам комфортно. Ну и простите, конечно же, водолеи, в плане состояния здоровья вы еще те нехорошие люди, потому что на свое состояние здоровья забиваете. Вы уже обращаетесь к лечению, к восстановлению, когда уже, так сказать, поздно пить боржоми. Поэтому вот здесь нужно всегда для себя понимать и осознавать, что в идеале, понятно, что у всех разные финансовые ресурсы, возможности и временные рамки, но каждый год-полтора вы для себя ставите в план, особенно если вам за 35, на ежегодной основе вы проходите полный чекап-лист, сдаете плановые анализы или если у вас есть хронические заболевания, обязательно обследуйте обстановку, чтобы не усугубить это положение вещей. Потому что 9-ка жезлов – это также проблемы иммунного плана, когда страдает иммунитет, когда вам нужно будет срочно себя восстанавливать, только вы не сможете себя собрать до кучи. Вот чтобы этого не допустить, вкладывайте в свое здоровье. И это касается не только вопросов спорта, вопросов питания, режима дня. Это также ваша психоэмоциональная составляющая. И свобода действий, свобода жизни. Ну, для вас это, наверное, ключевой момент абсолютно во всем. Посмотрим с вами 7-й дом, о чем здесь идет речь.
По 7-му дому, 4 мечей. Вот то, о чем я вам говорила. Почему? 7-й дом у нас с вами отвечает за вопросы брака, партнерства, потому что это дом, где мы выбираем себе человека, с которым мы хотим жить или строить длительные деловые взаимоотношения. Этому дому, в принципе, подчинены все общественные связи, союзы, партнерства по добровольному соглашению, договору. Да, по этому дому могут проходить и открытые враги, и конкуренты, но основополагающее это все-таки вопросы личной жизни и делового партнерства, в частности по бизнесу. Если мы будем смотреть здесь врагов, я могу сказать так, у вас могут быть неприятели, те, кто вас не принимает, но если здесь есть враги, то по 10 жезлов это, знаете, как длительная муторная борьба с ними. Увы, но как есть. Дальше, если это непосредственно мы будем смотреть вопросы личной жизни, то по 4 мечей это сложность построения союзов. Почему? Потому что, как правило, если вы женитесь или выходите замуж, если вы, говорю, чистокровный водолей, то это браки, которые могут быстро распадаться, где нет постоянства, где нужно стремление к чему-то новому, где могут быть присутствовать измены. Причем они здесь могут быть с вашей стороны, а не со стороны вашего партнера или партнерши. Но сейчас даже дотянем, посмотрим, как вам проработать эту ситуацию. Ну а большинство по 4 мечей это жить в гражданских союзах или в гостевых браках. Почему? Потому что вам сложно найти общие точки соприкосновения в быту с вашей второй половиной. О чем здесь идет речь? 6 жезлов, 9 монет и дьявол. Для вас в большей степени, конечно, идеальным форматом это является формат гостевого брака, потому что 6 жезлов это приезжать и уезжать, знаете, говорю, набегами, наскоками. Потому что по 9 монеты дьяволу вам крайне важна свобода самовыражения и больше времени для себя любимых. Вы не терпите в окружении слишком большого количества людей. Вас это начинает напрягать. Поэтому, как бы это странно ни прозвучало, но для вас это будет такой вот идеальный формат союза или взаимоотношений в целом. Ну или, опять же, если смотреть по этим картам, это должен быть такой партнер или партнерша, с которым вы строите брак, ну, чтобы у каждого из вас было свое дело, было четкое понимание, что каждому из вас нужно время для одиночества, для свободы самовыражения, чтобы у каждого, может быть, даже был свой круг общения, который не пересекается с вашим партнером или партнершей. Вот именно сама по себе ситуация, что вам дают свободу и вас не держат, будет вас привязывать сильнее всяких магических воздействий. Потому что когда вам дают понять, что, ну, слушай, иди на все 4 стороны, я тебя не держу, будете здесь просто молиться на этого партнера или на эту партнершу, быть рядом и быть верным до конца дней. Но, повторюсь, здесь первооснова заключается в том, чтобы найти такого партнера или партнершу. А вот здесь с этим бывают сложности. Как правило, вам в идеале подходят знаки огненной стихии, водной стихии, ну или на крайняк вашей воздушной стихии, потому что вам будет легко взаимодействовать с этими людьми, потому что в первую очередь стихия огня разжигает ваше пламя, вам шикарно. Если брать стихию воды, то вода будет у вас будить те эмоции, давать вам вкус и радость жизни. А если мы будем брать вашу воздушную стихию, ну, допустим, близнецы, весы или тоже водолеи, сколько рутина в чем-то, но это, знаете, как мыслить на одной волне. Это понимание друг друга с полуслова, поэтому здесь будет легкость. Но земные знаки вам категорически не подходят, потому что у вас разные цели, разные взгляды, разные планы на жизнь. И это может усложнять ваш союз. Понятно, что все индивидуально, и нужно смотреть и ваши синастрии, и ваши асценденты, чтобы анализировать отношения в целом. Но это как рекомендация общего плана. Смотрим с вами 8-й дом, о чем здесь идет речь. Итак, по 8-му дому у вас, как мы видим, ложится 8 монет. Что такое 8 монет? 8-й дом у нас точка границ, это дом жизни и смерти, поэтому он у нас отвечает за материальные ценности и финансовые дела вашего брачного или делового партнера, а также он отвечает за общие капиталы, наследство, страховки, завещания, нотариальные дела, вопросы преобразования, продолжительности жизни,
тайн, секса, оккультизма и прочих вещей. Так вот, о чем здесь может говорить восьмерка монет? У вас это совместить приятное с полезным. Сексуальные контакты по службе, которые могут способствовать карьерному росту и вашему продвижению. Или взаимодействие в сексуальном контексте с деловыми партнерами. То есть вам здесь дает и возможность пользоваться чужими ресурсами фактически безвозмездно или, может, на каких-то лояльных условиях. Опять же, восьмерка пентаклей – это получать ресурс для своего старта, для расширения, для развития от вашего партнера или партнерши. В большей степени это, конечно, информация актуальна для девушек и для женщин. Для мужчин, если мы будем смотреть по этой карте, то это хороший приток денег от ваших бизнес-партнеров или взаимодействия с ними. Если это касается акцентов, то есть брать чужие деньги, то есть кредиты, суды, ипотеки, по восьмерке пентаклей, с этим у вас проблем нет. Если мы будем смотреть вопросы оккультизма, да, вы тоже здесь в этой нише можете быть реализованы. Если мы будем смотреть вопросы продолжительности жизни, то по восьмерке пентаклей это придется попотеть для того, чтобы исправить свой образ жизни, свой подход к жизни и изменить качество. То есть отказаться от вредных привычек, соблюдать режим дня, питание и прочих вещей для того, чтобы действительно продлить возможности своего существования. А вот если смотреть вопросы смерти, это, знаете, говорю, работа не волк, в лес не убежит. Для вас крайне важно, как бы это ни звучало, не перетруждаться, потому что от работы кони дохнут, понимаете? Вот это ваша ситуация. То есть у вас не должно быть перенапряжения от работы, иначе это будут сразу пробои и по здоровью, и по финансовому каналу. И те, кто являются из вас трудоголиками, могут себя действительно загнать в какую-то кризисную ситуацию по здоровью. Поэтому, пожалуйста, здесь осторожно. Смотрим. Еще вернусь. Вот, простите, прямо оно само у меня. Вот дотягиваю, здесь тройка монет. Если у вас хорошо идет бизнес, то может быть предпосылка от конкурентов убрать вас как оппонента. Поэтому старайтесь здесь ни с кем не загрызаться, потому что кто-то может вам рьяно завидовать и действительно пытаться вас убрать в физическом смысле слова, если вы очень высокопоставленное лицо. Мы идем дальше. Итак, смотрим с вами 9-й дом. О чем здесь идет речь? По 9-му дому у вас ложится император. Но это ваша ниша. Сейчас буду объяснять почему. Поскольку у нас 9-й дом это точка духа, а это ваше все, потому что 9-й дом это дом интеллектуальной жизни, религии, путешествий и вопросов иммиграции, особенно дальних, за границу. Это дом мировоззрения, философских убеждений, веры, высшего образования и роста вашего авторитета. То есть здесь вам не будет равных. То есть многие из вас могут быть и кандидатами, докторами наук, и профессорами, то есть и кем угодно, потому что прокачка интеллекта – это ваша яд, это та пища, при помощи которой вы живете, то есть дровишки, которые вы подкидываете постоянно в котел. Вам крайне важно постоянно что-то изучать, во что-то углубляться, интересоваться, изучать культуру и религию, веру других народов, языки. То есть для вас пища для ума – это важнее всего. То есть вы между тем, чтобы с кем-то общаться, вы можете сесть, посмотреть интересный фильм, прочесть какую-то книгу, потому что, могу сказать, вам важно потреблять разумный интеллектуальный контент. Вот это для вас очень важно. И здесь у вас нет проблем, это наоборот ваша точка роста, благодаря чему вы можете получить какие-то достижения. Особенно если ваша деятельность или ваш бизнес будет в интеллектуальной нише, то вы будете превосходным экспертом. Особенно если вы юрист, нотариус, адвокат, копирайтер или политик. Тут вообще просто шикарно. Смотрим с вами 10-й дом. О чем здесь идет речь? По 10-му дому у нас ложится паж мечей. Что такое 10-й дом и как он будет соотноситься с вами? Поскольку у нас 10-й дом это точка цели, дом профессионального или социального успеха, дом карьеры, и вершина этого дома является самой высокой точкой гороскопа, поскольку она символизирует устремление, карьерные амбиции человека, то есть без которых мы мало чего можем добиться в жизни, в социуме. Этот дом отвечает у нас за жизненный уровень, то есть тот максимум, которого мы можем достичь в жизни и в профессии. 10-й дом – это род занятий, это профессиональные достижения, социальный статус,
успех, репутация, награды. Так вот, паж мечей говорит о том, что вы за этим не гонитесь. Вы всегда анализируете и 10 раз подумаете, а нужно ли мне это. То есть вы не стремитесь к вопросам признания, вы просто стремитесь найти ту нишу, в которой вам комфортно работать, получать удовольствие от профессии, ну, конечно же, получать доход. Но вы, знаете, у вас нет на повестке дня «хочу там к себе корону, хочу быть известным, крайне медийным лицом». Вы по этому поводу не заморачиваетесь. Абсолютно. То есть, да, вы делаете свое планомерное дело, но у вас нет акцента или какой-то поверхности на вопросах медийности или звездности. Будет, окей, будет. Не будет, ну, значит, не будет. То есть это не та тема, которая вас волнует или которая заботит вас в целом. Почему? Потому что по девятке жезла вы четко для себя понимаете, каких вершин вам нужно достичь, и сорвать каких-то ненужных звезд неба вы не стремитесь. У вас есть какая-то своя глобальная цель, а стремиться к чему-то большему, то, что вам не нужно, вы не будете. Если мы посмотрим непосредственно ваш 11-й дом, дом, за который вы отвечаете, о чем же здесь идет речь? И вот здесь ложится 5 мечей. Смотрите, как здесь все неоднозначно. Сейчас будем с вами прорабатывать и смотреть. Вот ваш дом, и, как правило, в этом доме могут быть проблемы. Теперь смотрим. 11-й дом – точка социальности. Он отвечает за друзей, единомышленников. К нему относятся спонсоры, меценаты, покровители. Это дом исполнения надежд, дом мечты, планов, целей, идеалов, дом благотворительности, дом выигрыша. О чем же здесь может говорить 5 мечей? О том, что ваша, может быть, в чем-то даже не всегда конструктивная критика, которой вы обижаете друзей, единомышленников или действительно ваших там спонсоров и меценатов, может отвернуть от вас ваше окружение. Поэтому, как я вам говорила по поводу вашей кармической задачи, вы должны понимать, осознавать и принимать, что все люди разные. И не нужно думать, что только ваша точка зрения является истиной в последней инстанции, что только вы являетесь правым, потому что тем самым вы настроите свое окружение против себя. Вы должны понимать и принимать, что есть, и разные способы восприятия в жизни, и разное мировоззрение, и, знаете, как разные точки осознания истины или информации. И это не значит, что другие люди там глупы или не настолько уникальны, как вы. И здесь важно, знаете, как из вашего окружения не нажить себе врагов. Вот этим вашим противостоянием или попыткой других подавить и в чем-то убедить. Вот если в этот момент проработаете, то вы будете очень счастливы. Давайте смотреть все-таки, что же вам здесь нужно сделать. Король монет, 3 жезлов и жрец. Иными словами, это не навязывать свою истину. Почему? Потому что жрец – это у нас истина в последней инстанции. Это вера, это религия, это законы, это нормы, ГОСТы, вероисповедание. Это позиция «я держу в руках ключи знаний» от всего мира. Король монет и 3 жезлов – это позиция «только я несу истину». Вот не быть таким, не навязывать, не продавливать. Да, вы кому-то можете донести свою точку зрения, но не пытайтесь это навязывать или человека в чем-то заставлять. В особенности это может касаться вопросов религии. Особенно если мужчина в категорическом таком ключе принуждает свою девушку принять другую религию, которая соответствует его убеждениям. Вот тем самым вы только отвернете от себя любимого человека, поэтому не поступайте так и так себя не ведите. Если будем смотреть с вами 12-й дом, о чем же здесь идет речь? По 12-му дому 7 монет. Что такое у нас 12-й дом? 12-й дом у нас отвечает за изоляцию. Часто его называют точка одиночества, потому что по нему идут монастыри, больницы, клиники, санатории, дома отдыха. Это может быть изоляция как добровольная, так и добровольно-принудительная. Допустим, это может быть работа в больнице, в тюрьме, в приюте, в закрытых учреждениях или секретных организациях, потому что 12-й дом у нас связан с тайнами, с глубинной памятью, вопросами уединения, ограничения свободы, а также проработкой страхов, тайных связей, скрытых болезней, проработкой кармы и осознания и понятия оккультных знаний. О чем здесь говорит этот аркан? Что вы здесь как рыба в воде. Вам комфортно наедине с самими собой.
вы получаете удовольствие, наслаждение, вы напитываетесь информацией. Да, вы не можете быть длительный период одни, но когда вы один на один, вам не приходится скучать, вам есть чем заняться, потому что вы восполняете свои ресурсы, свои энергозапасы, вы напитываете знаниями, информацией, и как следствие для вас изоляция, она не служит чем-то таким страшным или ужасным, как для некоторых людей. И если мы с вами раскроем этот дом, то 7 жезлов, 2 монет и 8 пентаклей для вас это точка или фаза роста, потому что именно в одиночестве к вам приходит ресурс, вы генерируете такое количество идей, которые вы можете воплотить в бизнесе, в работе, то есть то, что раскрывает вашу возможность, вашу реализацию, ваши таланты и потенциал. Ну и, конечно же, помогает вам на этом заработать. Поэтому, водолеи, вот такая у вас карма, такие кармические задачи, такие узловые точки. Я надеюсь, что эта информация вам будет во благо и хоть каким-то образом поможет вам изменить вашу жизнь в лучшую сторону. Ну а для кого-то, если вы проработаете эти моменты, она однозначно поменяется на 180 градусов и станет для вас более прекрасной. Благодарю вас за то, что вы остаетесь со мной, за ваш энергообмен, ваши лайки, комментарии, донаты, за ваши подписки. Если вы еще до сих пор не подписались на канал, обязательно подпишитесь, и вы будете в курсе всех видео, которые меняют вашу жизнь в лучшую сторону.